speziell mit Faber Castell ist eine sagenhafte Unternehmergeschichte verbunden. Es ist Weltgeschichte geschrieben worden und es ist eine ganze Menge Innovationsgeschichte geschrieben worden mit immer genau den Erfindungen zur richtigen Zeit, die am Ende dann auch geholfen haben, das Unternehmen zu erhalten. Mich selber hat immer wieder offiziellen Staatsgästen Stifte von Faber Castell gegeben. Warum? Weil es zeigt, wie man aus einem traditionellen Produkt wieder was ganz Neues machen kann. Also ich denke, Faber Castell repräsentiert an sich ein erfolgreiches Familienunternehmen, was in dieser Größenordnung einmalig ist, auch von der Flexibilität in der Handlungsweise. Wir sind ganz froh, für Faber Castell arbeiten zu dürfen. Es gibt sehr wenige Unternehmen, die 250. feiern. Das ist schon mal was enorm Großes und sehr, sehr aufregender Moment für uns. Herzlich willkommen zu diesem großen Festakt 250 Jahre Faber Castell. 250 Jahre Unternehmensgeschichte, das heißt im Falle Faber Castell auch eine Vierteljahrtausend alte Familiengeschichte. Eine Unternehmens- und Familiengeschichte, die älter ist als die Geschichte der Vereinigten Staaten von Amerika. Sehr geehrter Graf von Faber Castell, sehr geehrte Familie von Faber Castell, sehr geehrte Mitarbeiterinnen und Mitarbeiter, liebe Festgäste. Das weithin bekannte Familienunternehmen Faber Castell hat Erfolgsgeschichte, im wahrsten Sinne des Wortes, geschrieben. Wohl fast jeder hierzulande hat schon einmal ein Produkt aus ihrem Hause in den Händen gehalten. Weltweit stehen ihre Schreibgeräte und das entsprechende Zubehör für deutsche Markenqualität. Ein Vierteljahrtausend Firmengeschichte, wahrlich ein Grund zum Feiern. Herzlichen Glückwunsch zu diesem malerischen Jubiläum. Seit sage und schreibe 8 Generationen ist Faber Castell in Familienbesitz. Das Traditionshaus hat zahlreiche Zeitenwenden gemeistert. Es war ein Wegbereiter des Markenschutzes in Deutschland. Stets vertraute es dem Leitspruch, ich zitiere, gewöhnliche Dinge außergewöhnlich gut zu machen. Ungewöhnlich war auch die Unternehmensphilosophie. Ökonomie und Ethik als zwei Seiten derselben Medaille anzusehen. Und zwar lange, bevor der Begriff der sozialen Marktwirtschaft geprägt wurde. Lange, bevor das Ziel der Nachhaltigkeit in aller Munde war. Und noch viel länger vor der jüngsten Finanz- und Wirtschaftskrise, die die Bedeutung verantwortungsvollen Wirtschaftens deutlich unterstrichen hat. Ihr Jubiläum gibt Ihnen einen schönen Anlass, auf erreichtes Stolz zurückzublicken und daraus Zuversicht für neue Aufgaben zu schöpfen. So wünsche ich Ihnen ein schönes Fest und weiterhin viel Erfolg. Мысль. Она подобна вспышке, что появляется и тут же исчезает. Была ли она глупой или умной, банальной или знаменательной, может быть, даже гениальной. В мире много интересного, но у этого карандаша история поистине необычная. Своя собственная история, история семьи, история идеи, история Фабер-Кастель.
Это длинный рассказ. В 1761 году мир был совсем другим. США, ныне сверхдержавы, тогда не существовало. А после Французской революции прошло всего 30 лет. В искусстве все еще царит стиль рококо. Однако в повседневной жизни нет места учтивости и галантности. Ремесленники, объединенные в гильдии, земли разбиты на бесчисленные герцогства и княжества со своими собственными законами. Это не совсем удачное время для тех, в ком есть дух предпринимательства, как у Каспара Фабера, который занимается производством мебели. Он живет в деревушке Штайн, что в предместьях Нюрнберга, и у него есть одно хобби – создание карандашей, которые он выпиливает и склеивает вручную. Среди его клиентов несколько купцов из Нюрнберга. Он носит в город корзинки, полные карандашей. Но все же дни, когда его бизнес будет процветать, а производство будет налажено, еще не настали. Второе поколение. Антон Вильгельм Фабер получает по наследству в 1784 году небольшой, но успешный бизнес. Он приобретает новые помещения, и маленькая лавка становится фабрикой. Антон Вильгельм решает назвать компанию своим именем. А. В. Фабер. Так будет называться компания, пока в следующем веке не присоединится фамилия Кастель. К 1810 году маленькое предприятие в Штайне возглавляет Георг Леонхард Фабер, представитель третьего поколения. Настали трудные времена. Трудности, связанные с экспортом сырья и самого простого оборудования, усложняют производство карандашей. Но, несмотря на это, Георг проявляет удивительную дальновидность и заботится о будущем своих сыновей – Лотера, Иоганна и Эберхарда. Он отправляет их за границу для приобретения ценного опыта. 1839 год – важная веха в истории компании. Лотер Фабер, представитель четвертого поколения, принимает управление компанией. Мало-помалу он переводит семейный бизнес на новую промышленную основу. Он внедряет технику для увеличения объемов производства. Он стал первым из немецких производителей карандашей, кто установил новые стандарты. Качество, ориентация на международный рынок и социальная ответственность по отношению к своим работникам и партнерам. Качество превыше всего. Это ключ к успеху. Он внедряет новые методы производства, чтобы выпускать ручки и карандаши непревзойденного качества. Именно Лотер Фабер изобрел шестигранный карандаш, впоследствии ставший известным всему миру. Он превращает безымянные письменные принадлежности в брендовую продукцию. С 1840 года вся продукция носит имя А. В. Фабер. 100 лет спустя после основания компании каталог продукции печатается литографическим методом и насчитывает более 100 страниц. Фабер выпускает все, что нужно человеку для письма и рисования. Он хочет покорить мировой рынок, поэтому, будучи человеком действия, он отправляется ознакомиться с рынком. Он путешествует по Германии, Австрии, Франции, Бельгии и Голландии, Англии, Италии, Швейцарии и даже России. Во всех ключевых городах он заводит деловые связи и открывает офисы по продажам, включая, конечно, и столицу, Берлин. Это когда-то знаменитый дом Фабера. Он основывает первую иностранную дочернюю компанию в Нью-Йорке. Произошло это в 1849 году, и на сегодняшний день А.В. Фабер является старейшей из действующих торговых марок в США. Также Лотер имел необычайное влияние на общественную жизнь. Являясь производителем, он создал один из первых товаров под торговой маркой. Позже он помогал в создании основ первого немецкого закона о товарных знаках. Для того, чтобы почтить работу всей жизни Лотера фон Фабера, нельзя подобрать слова лучше его собственных. «С самого начала я стремился достичь высот, производя лучший товар во всем мире».
Некоторое время единственный сын Лотара фон Фабера, Вильгельм, был партнером в компании, но он умер рано в возрасте 43 лет. Однако в 1898 году старшая дочь Вильгельма Аттили вышла замуж за графа Александра Кастель-Рюденхаузена, члена одной из старейших аристократических семей Германии. В этом указе принц-регент закрепляет право Александра и Аттили, а также их потомков, именоваться граф и графиня фон Фабер-Кастель. Этот брак стал знаменательным событием в истории компании. Название А.В. Фабер сменилось на А.В. Фабер-Кастель. И вскоре появился знаменитый зеленый карандаш «Кастель 9000». Спустя всего несколько лет после того, как его создал граф Александр, он стал настоящим бестселлером. И даже через 100 лет он все еще остается флагманом в линейке карандашей «Фабер-Кастель». В 1928 году сын графа Александра Роланд принимает бразды правления. Экономический кризис дает о себе знать. В эти трудные времена ему нелегко выбрать правильный курс для дальнейшего роста компании. В 30-х годах 20 века он приобретает компанию Йоганна Фабера, основанную одним из братьев Лотара фон Фабера. В том числе и фабрику карандашей в Бразилии, которая впоследствии станет основной в Латинской Америке. В 1957 году со всеми правами на торговую марку графу Роланду удается приобрести долю в компании «Фабер-Кастель» в США, которая была конфискована после Первой мировой войны. В 1967 году графу Роланду сопутствует небольшой успех. Он приобретает контрольный пакет акций компании Йоганна Фабера в Сан-Карлусе, Бразилия. Эту компанию конфисковали во время Второй мировой войны. На сегодняшний день, будучи полноправным членом группы Фабер-Кастель, она является крупнейшей в мире фабрикой карандашей. Граф Антон Вольфганг рассказывает о концепции будущей компании. Стратегия реструктуризации. Новый корпоративный и брендовый имидж. Смелый шаг. Гигантский скачок. Эмблема бренда «Рыцари, сражающиеся карандашами» сияет новым блеском, оставаясь верной традициям, высочайшему качеству и новым ценностям. Ценностям, которые обеспечивают уверенный выход на рынок самого высокого уровня. Фабер-Кастель – процветающая семейная компания уже в восьмом поколении. И она остается семейным бизнесом на протяжении 250 лет. Девятое поколение также стоит перед задачей продолжать традиции, которые прошлые поколения так успешно создали. Высочайшее качество, стабильный рост и чувство ответственности по отношению к людям и окружающей среде. Мы желаем Фабер-Кастель успешного будущего. Да, мы желаем семье и компании, ее работникам и клиентам удачи на протяжении всего пути ее уникальной истории.
Castel, we are the champions. Congratulations. 250 years! Es war für mich wirklich schön, die ganze Familie auf der Bühne zu haben. Das passiert ja selten. Und auch damit eine Geschlossenheit dokumentieren als Familienunternehmen, ist das, was mich freut. I come from Faber-Castell, Indonesia, and yes, it's wonderful. We enjoyed very much the show. Fantastic. We really enjoyed it. I work at the Faber-Castell São Carlos. We love it. Stay here. It's unbelievable what can a family with good strategy made in 250 years. Ich bin ganz glücklich, dass die Familie kann wirklich zusammen feiern. Das ist nicht so einfach, in einem Familiengeschäft nach so vielen Jahren so gut zusammengehen kann.